пошел. Осенью всегда с неба падает чистая вода, лужи под ногами разливаются. Никому осенний дождь не нравится. Осень, осень, полюбили бы как лето. Очень, очень, ждали бы осенних слез. Если б только с неба падали конфеты, если б ветер тучу сладкую принес. Небо хмурится, а мне приснился сон. Дождь на улице, но волшебный он. Травки, леденцы и под скамейками. Дождь в окно стучится карамельками. Осень, осень, полюбили бы как лето. Очень, очень, ждали бы осенних слез. Если б только с неба падали конфеты, если б ветер тучу сладкую принес. Ребят, с неба сладости прямо в рот летят. В леденцах воробушки купаются. Сладкие цветочки распускают. Посмотрите, какой у нас красивый листочек. Ноябрь же зима.
Ребята, желтый листик на ладони, чью когда-то он зеленый. К нам в окошко он влетел. Почему он пожелтел? Потому что... У кого, друзья, не спросим, скажут, наступила... Осень. А что у нас бывает осенью, ребятки? Оголок забивает. А еще что бывает? Погода портится. И часто идут... Дождик идет часто. Дождик слабенький бывает. Вот такой. Ну-ка хлопайте, ребятки, вместе со мной. Давайте покажем с вами. А бывает дождик сильный. Вот такой. Давайте покажем. А бывают какие-то чудеса. Громко будет. И наступает гроза. Ну-ка. Молодцы. А теперь давайте поиграем. Я вам говорю. Тихий дождик. Покажите тихий дождик. А теперь я вам говорю, сильный дождик. Вот у нас сильный дождик. А теперь мы покажем грозу. Давайте. Молодцы. Вот она, гроза. Тихо. Ой, дой тут шумит. Спать не дает. Здравствуйте. А вы кто? Я весьма колючий ежик. Нет ни головы, ни ножек. Прости нас, ежик, пожалуйста. Мы просто играли. А ты любишь играть? Да, конечно. А ты любишь слушать, как детки песенку поют? Да. Ну тогда, ежик, садись. Ах, какой колючий дождик за окном. Мы гулять сегодня будем по садам. Дождик капает с утра. Жадный, радостно бьет, и в корзинке наши.
для тебя приготовили стихи. Ты хочешь послушать? Да, конечно, хочу. Я люблю стихи. Ребятки, давайте, кто у нас стихи рассказывает? Без воды ты, молодец. Гордишка, давай ты. Падают, падают листья в нашем саду листопад. Желтые прекрасные листья по ветру брутся летят. Птицы на юг улетают, гуси, горящие журавли. Вот уж последняя стая крыльями машут вдали. Руки сойдем по косе, и скрываем потек. Лапы, пеньки, эти вопинки, мы с тобой сеем, и кем-то. Осень золотая ходит по толочкам, у нее на ножках желтые сапожки, у нее на платье ритики цветные, а в ее укушке есть грибы лесные. Запоем нашу веселую песню. И тогда наша корзинка наполнится разными овощами. Послушайте внимательно загадку. Под кустом коснись немножко, выглянет на свет... Картошка! Посмотрим. Угадали? Угадали. Следующая загадка. Не пугайтесь, если вдруг слезы лить заставит... Разве в огороде пусто, если там растет капуста? И капуста. Угадали, молодцы. С тростью смотрится неплохо, а стручки полны голоса. Ох, какой красивый, смотрите. И последнее. За ботву, как за веревку, можно вытащить молодцы. Посмотрим. Появилась, ребята. Отлично. Очень весело. Вы все правильно угадали, ребята. Как в лесу, в лесочке выросли грибочки. Ребята, расскажите осени, какие животные любят кушать грибы. Выросли грибочки в небольшом лесочке. Мимо мышка пробегала и грибочки увидала. Что ты, мышка? Ты спроси у ребятишек. Все ребята говорят... Грибы мышата не едят.
мимо лисенка бежала и грибочки увидала. Вот как много здесь грибочки. Понесу-ка я их своим дочкам. Не гони лися, висят. Все ребята говорят. Грибы лисята не едят. Мимо Миша проходил. Чуть грибы не раздавил. Ох, и много здесь грибов. Съем их, пусть согреют кровь. Ты спроси у ребятишек, а ребята говорят. Ёжик с белкой пробегали и грибочки увидали. Спросим наших ребят. Ёжики грибы едят? Да. А белочки грибы едят? Да. Отлично. Посушу свои грибочки я на остреньком сучочке. Отнесу свои грибы прямо к ёжику в кусты. Ёжик там. Ребятки, а мы сейчас с вами поиграем в игру. Я вам разбросаю грибочки, дам две корзинки, и вы должны будете их собрать. Ой, на тех грибы упали. Так, на этом коврике у нас девочки выходят. На этом коврике выходят другие девочки. Итак, ребят, как только я скажу раз, два, три, начали, будем быстренько собирать грибочки. Ваша корзинка вон там, ее не трогать, туда просто складывают. Ваша корзинка вон здесь. Готовы? Да! Раз, два, три, начали собирать грибочки. Кто быстрее соберет, и будет молодец. Давайте, я это посчитаю. Так, у меня 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Я уже сбилась со счета. У тебя тут разница. Больше 13 точно. Больше? Да. Ну, наверное, у нас также. Давайте будем считать, что ребятки дружные. Победила дружная. Молодцы, садитесь. Как весело, все выстроились ряд. Веселые грибочки со шляпками стоят. Одни такие дружные и целая семья. Мама, папа, дочка и, конечно, я. Покружились, покружились, ох, как весело у нас. Мы грибочки озорные, мы грибочки просто класс. Приседаем, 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 раз, два, три. Мы веселые такие, посмотри же, посмотри. Потопаем мы ножками, топ, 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 топ. Похлопаем мы ручками, хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп-хлоп. И шляпкой подкачаем мы, тра-ля-ля-ля-ля-ля. Такая вот веселая и дружная семья. Погружились, погружились, ох, как весело у нас. Мы грибочки озорные, мы грибочки просто класс. Приседаем, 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 раз, два, три. Мы веселые такие, посмотри же, посмотри. Вот музыка веселая зовет нас в хоровод. По кругу все пройдемся, хороший мы народ. Мы все такие дружные, нас целая семья. Мама, папа, дочка и, конечно, я. Покружились, покружились, ох, как весело у нас. Мы грибочки озорные, мы грибочки просто.
просто класс. Приседаем, приседаем, приседаем. Раз, два, три, мы веселые такие. Посмотри же, посмотри, посмотри же, посмотри. Одна солнышко закрыла и водой напоила. Говорят, она не злючка, это просто... Злая... Тучка. Ребята, а мы с вами кое-что умеем делать. Мы можем танцевать танец злой тучки. Да. Покажем вам, что да. Ну, давайте покажем. Злую тучку наказали, ты плохая, ей сказали, и она заплакала, да кап-кап-кап закапала. Кап-кап-кап, дождик пошел, кап-кап-кап, дождик пошел. Мыши сразу задрожали, мыши в норке побежали, полетели птицы вниз, да птицы сели под карниз. Не нашу утку, еле ноги он унес свою собачью будку. Ну а мы с тобой не дужим, босиком бежим по лужам. Брызги прямо ввысь летят, с тучью встречаются. А потом они назад за снегом возвращаются. Тучку бедную простили, тучку с миром отпустили. Тучка плакать перестала, а потом совсем пропала. Ха-ха-ха, дождик прошел. В игру с платочком. Мы сейчас с вами будем слушать музыку. Если мы услышим веселую задорную музыку, мы что делаем? Прыгаем и скачем, играем. А если мы услышим тихую, понятную и спокойную музыку, мы с вами прячемся и скрываем глазки. А осень пойдет с платочком и кого-нибудь закроет, а мы будем угадывать, кто у нас пропал. Договорились? Да. Побегайте. Ну, пойдемте. Ну, давайте, музыка веселая, подскоками по там, да? Кто же у нас спрятался? А вы скажите, угадайте сначала меня, да? Илья!
угощениями. Я его отдам вашему воспитателю. И вы в группе угоститесь все. Вот. А теперь нам с вами пора прощаться. Спасибо тебе большое, что ты к нам пришла в гости. Мы очень рады были тебя видеть. Правда, ребята? Да! Я тоже была рада, что пришла к вам на праздник. Мне все очень понравилось. Ребятки молодцы. Давайте скажем. Я с вами прощаюсь. До свидания. До свидания.